пьян, возразил 2 раза я. Говорю, Маш. Ну, прям нормально подписано, да. Срать это, ну, ой, походил. Уже ближе к машине, так как подошла, так покашляет. Бля. Пиздец, ебанутые нахуй. Авария. Смотри. Кто-то улетел. Тихо. Фу. Ну пописите Иди заодно, сюда, я хоть, блядь, пописите. покурю. О, Пиздец, прям на меня летит. Первый вопрос профессиональный. Привет, что делать? После душа начинает все тело чесаться. Может, это из-за воды? Как вариант такой может быть из-за воды, и, в принципе, аллергическая реакция на некоторые химические составляющие элементы, которые добавляются. Андрей, дальше проедь, вдруг с машины. Проедь, правда, Андрей, чуть-чуть дальше. Стой! А ты такой красивый с бородой, мои попосети. А ты такой мужчина с головой, мечтаю какое дело. Ёб твою мать, блядь.
Нихера себе, ебаный в рот, смотри. Шо? Ну, вроде он на колесах. На колесах. Уебан, блядь. Сука. А мы же едем. Ну что ты там опять завалится трасса? Да нормально сейчас? Езжай нормально. Я уже все встал на линии. Ух ты! Ох, красавчики. Регистратор сплил? О, да, видеорегистратор.
Пиздец. Ой, ничего себе. А чё он как? А, ёпта, нихера себе. Я не купил кроссовки, тебе подарок, несу в руке громад, между один ярость, руками не бьет, не рубается прохожий, мотель лёг, как сука, прямая носит кожу, давай займи меня, все, сушеньки, красия совершила, тебя и не прошу, тебя лиши. Пиздец, труп нахуй. Кавушка заскочила под газона, блядь. Где это? Где? Да вот только что нахуй. Брянска еще даже к Мещовску. Если в Москве солнышко, то здесь хер. Ладно, Ромка уже тоже едет. Тихо, тихо. Блядь, Марик. Встречное движение. Каждый будний вечер с 17 до 20 часов на радио Адам. Господи, какая Богородица! Куда ж ты, блядь, летела? Пожалуйста, сука! Куда вы прете, бляди? Вы что вообще, блядь? И Верка у нас здесь. Во всех украинских воинских частях в Крыму под управление России перешли 193 подразделения, сообщил начальник Генштаба Вооруженных сил России генерал армии Валерий Герасимов. По его словам, украинские военнослужащие и члены их семей покинут Крым железнодорожным. Сегодня
Для этого зарезервированы плацкартные пассажирские вагоны, вывозить их будут без оружия. Решили перейти с тобой на ты. Ты до сих пор боишься скорости и высоты. И страшно думать, что же будет завтра с нами. Как будем дальше жить с пробитыми насквозь сердцами. Чужими станем мы друг другу, будто иностранцы. Забудем поцелуи, все любовные признания. И вдруг я главное, теряю воздух. И календарь сменяет лето, и приходит осень. И вот бегу я по перу. Да. Ну все. Да, Александр Григорьевич, давайте. Крым не является независимым государством, как та же Осетия, Абхазия и так далее. Крым сегодня часть территории Российской Федерации. Можно признавать это, не признавать, но от этого ничего не изменится. Поэтому мы свою точку зрения мы свою определили. Мы ее высказали, говорят, что там такая точка зрения, вроде и тех не обидеть, и этих не обидеть. А мы никого не собираемся обижать. Нам это не надо, это во-первых. Во-вторых, от нас никто и не требует. Давайте, признавайте, Крым, поддерживайте россиян, там, или кто-то говорит, не признавайте, не поддерживайте, выступайте против России. Я вам честно говорю, от меня и от наших провластных структур, Министерства иностранных дел, никто этого не требует. Поэтому признаем или не признаем, я думаю, ситуация будет развиваться де-факто.